Год театра мы продолжаем рассказывать о театральных музеях. Мы уже показывали Центральный имени Алексея Бахрушина в Москве. В нашей республике действует литературно-театральный музей имени Николая Дьяконова в Эжвинском районе Сыктывкара. Свой музей есть в Воркутинском драматическом театре. Кстати, это единственный театр в республике Коми, у которого есть свой музей. Здесь можно увидеть трон Ивана Грозного из спектакля Василиса Мелентьева и планшетную куклу из спектакля «Дядюшкин сон». И, конечно, много экспонатов, которые раскрывают жизнь театра с момента его открытия в 1943 году. Предлагаем вам совершить виртуальную экскурсию. Обновленный музей в Воркутинском драматическом открыли в ноябре прошлого года, к 75-летию театра. Музей оборудован современными стендами и светом. Особое внимание к периоду с 1943 по 1952, когда театр и создавался. Фотографии, программки, вырезки из газет. Сохранились даже костюмы из спектаклей «Девушка-гусар» и «Собака на сене». Вот, например, платье Дианы из спектакля «Собака на сене», в котором выступала Валентина Токарская. В прошлом звезда мюзик-холла в 30-х годах прошлого века. Одна из самых богатейших женщин, наверное, не только Москвы, но и страны. У нее был свой автомобиль. Но волею судеб получилось так, что она оказалась в Воркуте в 1945 году. Это платье Воркутинскому музыкально-драматическому театру подарил в 1950 году Малый театр. А по словам Валентины Токарской, здесь, в Воркуте, она сыграла свои самые лучшие роли. Коллекцию музея совсем недавно пополнили новые экспонаты. Об этом заведующий литературно-драматургической частью Вячеслав Иванов рассказал подробнее. В сентябре прошлого года к нам в театр приезжала внучка основателя театра Бориса Мордвинова, Надежда Михайловна Мордвинова. И она привезла к нам в музей личные вещи Бориса Мордвинова, которые были в его квартире. Это, прежде всего, портрет, где Борис Мордвинов сфотографирован со своим учителем Владимиром Ивановичем Немировичем Данченко. Это бюстик Станиславского, шаржевый такой бюстик. Его спроектировали кукрыниксы, все знают этих художников. И клавир царской невесты Римского-Корсакова с пометками самого Мордвинова. Вот макет того самого белоснежного театра, который построили в Воркуте в 1945-м по проекту архитектора спецпоселенца Всеволода Лунева. Деревянное здание сгорело в 1957-м. Макет подарен музею главным художником Академического театра драмы имени Виктора Савина Эрихом Вильсоном. Это только первый этап организации музея, впереди еще 2, так что будет повод заглянуть сюда не один раз.